пожаловать, Тим. Сейчас поглядим. Привет, с вами снова Тим. И сегодня мы покажем вам обзор игрушек. Не просто обзор игрушек, а что подарили Тимурке на день рождения 7-й. Какой самый главный подарок у тебя? Велосипед. Ну покажи нам его быстренько. Смотрите, какой у меня велик. Я могу даже его оставить для 15 лет. Ого. На нем даже я, мне кажется, смогу кататься, или папа. Он огромный просто, да? Да. Тим, хочешь расскажу, что классно Да. в твоем велике? Первое, это дисковые тормоза с суппортами. Да. Это 21 скорость. У тебя есть дополнительный кронштейн с бутылочкой. Да. Дисковые тормоза спереди тоже. Вот здесь переключаются скорости вверх и вниз. Это тормоз передний, тормоз задний. И тут и даже есть подножка. Подножка. Да. Вот. Есть передние амортизаторы. Крутячок. Мягенько едет. Оседлал? Да. Вот как круто. Только жаль, что сейчас нельзя кататься. Да, у нас еще снег на улице. Да? Да. Ну ничего, скоро потеплеет, ты будешь Выжигеешь. вышивать. Тимка очень хотел велосипед. Сбылась твоя мечта? Да. Прям большой и взрослый. Вот такой велик. Ну, хотел. Тебе и Сеша будет помогать распаковывать? Да. Давай признаемся нашим зрителям, что некоторые подарки ты уже распаковал. Ты просто покажешь, что в них есть. Некоторые коробки Да. Тимур уже открыл. Мы вчера отмечали день рождения, да? Да. С детками. Да. Смотрите, сколько подарков. Да, тут много аналогов Лего. Ну, какая нам разница? Тимурка очень любит собирать. Да. И кто смотрел наш день рождения, знает, что у нас день рождения был в стиле Лего. Да. Тут и оригинальные Лего, и аналоги, игры, трансформеры, набор какой-то. Сейчас мы все посмотрим. Это не набор, а делать свечи. Ну, набор для того, чтобы делать свечи. А Сеша, что ты спрятала там? Сенька тоже получила подарочки уже, которые распаковала, правда, да? Смотрите. Это Тима купил. Да. Покажи, что ты спрятала. Это сестричка Лол. Она у меня была уже. Такая, да. Да, попалась такая же, не повторюшка, а как повтор попался. Да. Повторка. А родители, то есть мы с папой подарили тоже Лол. Они подружки. Ну, вот такой. теперь. Так что Сеньке тоже повезло в Тимке день рождения. Да. Ну что, Тимур, что первое покажем? Трансформер? Да. Тимурка, я предлагаю в сторону убрать остальные коробки. Давай. Давай. Вау. Вау. Ты пока что достань оружие, а я его трансформирую. Так, Сенька уже стреляет, да? Тут у него вытягивается, ну, вот так вот как-то. А, вот, руки выдвигаются вот так вот. Все. Робот. Все, собрал робота? Да, смотрите, как теперь робота его сделать. В машину. Та-дам! Та-дам! Так же, так и делали робот. Вот так вот. Только на обратно. Только обратно. Нет, такого точно не было, зайка. Был похожий, может быть. Ну, столько трансформеров было. И Тимка любит трансформеры. Крутая машинка. Нравится? Да. Она поехала. Тимур, что следующее? Давайте вот это наборище. Тима его уже раскрыл, вчера весь вечер собирал. Это аналог Лего Майнкрафт. Да, большой набор. Вот такой. Ку-ку. Прикольно. Раскрывай. Давай. Он такой огромный, что не успеем собрать. А Тимка его уже начал. Ну, он собрал полностью и частично разобрал. Давай инструкция. Вау, смотрите, холодильник. Это бык. Полуразобранные, полусобранные детальки. Давай, Тимур, высыпай, наверное, и собирай. Вот такой чудо-набор. Показывай, что тут у тебя. У меня тут есть вот растение, оно открывает рот. Кровожадное растение. Это которое ест мох. Человечки, да, майнкрафтовские, куча растений. Это кто красный у нас такой? Это бык.
Это бык. А это серенький. Собака. У нее даже тут Лесенка. есть хвостик. Для них. У нее даже тут есть хвостик. Слушай, ну прикольный. Все. Съела растение? Да. Вот. На балконе. Нравится? Да. Слушай, ну одобряют набор. В нашем лего-полку прибыло. Продолжаем? Да. Что дальше откроем? Ферма. Игра «Фермер». Вот такая вот игра. Давайте распаковывайте. Ну что, раскрываем? Да. Да. Тут есть вот такие вот виды зверюшек. Вот. Карточки. Тут что-то надо выдавливать будет потом. И тут еще есть вот такие вот зверюшки. Это, наверное, игровое поле. Это другие квадратные карточки. О, Ого, какое игровое поле. Посмотрите, какое оно большое. Ого! Инструкция вот. Как это? А еще что-то. Смотрите. Какие-то карты Ой, тоже игровые, ребята. потерялся зайчик. О, кубик и монетки. Монетки или фишки, Сколько? кубики. В общем, ребята, мне кажется, что мы тут будем разбираться, обязательно в нее поиграем. Да, мы любим игры. Что-то мне подсказывает, что скоро будет новый челлендж мальчики против девочек. Мы обязательно сами разберемся и вам покажем, поиграем, да? Да. А сейчас складываем, продолжаем распаковку. Игровое поле, мама. А вы знаете, как мне играть? Нет, научимся. Ну что открываем дальше? Какой лего? Тимур его тоже уже открыл, собрал, разобрал, собрал, разобрал. Ну что? Да. Крем. Это лего ниндзяго. Это аналог, это не лего. Это дракон. Ну что, собрали? Да. Это у нас кто? Это дракон Кая. И Кай, сам Кай. Да? О, смотрите, какой у него топор. С бензопилой вот этот вот. Только она не крутит. Прикольно. Да. Ну что дальше? Вот это. Открываем вот этот огромный набор. Тоже это аналог Лего Сити. Да? Тимка его, конечно, уже открыл. Да. И собрал. Та-да-дам. Да, так как он у нас собран, сразу показываем, что тут есть. Здесь вертолет с человечком, крышка закрывается. Да? Да. И открыл. Крутится пропеллер. И передний, и боковой. И здесь еще кактус, да, какой-то? Да, кактус. И вот такая вот машинка. Вот такой вот джип. Здесь полицейский с наручниками. Класс. И что еще? И одна... Такая Это кто, бандит у нас? или Да, кто это? тут. О, вот. Вот даже тут на машине опускается спойлер. Вот пули есть. Стреляет, да? Да. Прикольно. Еще тут есть вот такие вот пушки. Пушки. А еще что, в капоте что-то есть или мне показалось? В капоте есть что-то. Денежки. Вот они, денежки. Мотор. Баксы. Человечек. Вот такой наш бандит. Ангел. Ангел. Да. Это, наверное, какой-то банде мотоциклетной. Вот. Крылья на спине. Пустое сиденье. Рядом он может еще кого-то подвести. Что тут? Панель приборов. Да, и А это что? это вот такая штучка, это которая пушки, поднимает да, пушки. это она поднимает пушки. Я не знаю, как его ловить полицейский будет на своем маленьком внедорожнике. Единственное, что помогает, это то, что полицейских два. Да, один на вертолете, второй на машине, не могут окружить нашего бандита и атаковать. Слушай, ну крутецкий набор. Ой! Ты в глаз маме, очень хорошо. 1, 2, 3. Ого. Ну что, готовы? Да, давай дальше. Другой набор. Свечи. А ну, покажи, что это. Это гелевые свечи. Ну давай, мне нравится вон океанская какая-то модель красивая. Ну, открывайте.
Опа-на. Здесь стеклянные стаканчики. Вау. Даже тут водолаз, вот. Вода. А это что? Розовый. Это желе какое-то. Желе какое-то. Блестки. Не надо. Слушай, ну это что-то очень интересное. Песочек. Ладно, не рвать, естественно, вот так вот Самое интересное. аккуратно не разбей. Это стаканчики стеклянные, в которых нужно Да, делать это. свечи. Я думаю, что это гель, который будет плавиться. Это тоже нужно брать и разбираться. Это не так все быстро. Просто? Я думаю, что мы потом это все сделаем обязательно. Ну что, пока откладываем в сторону, да? Да. Да. И продолжаем распаковку? Да. Так, ну что дальше? Ага, это Лего Сити. Тимур его открыл, его подарили в сам день рождения. День рождения у нас был перед, да, выходными? Есть. С детками позже отмечали. И Тимур его уже, я не знаю, сколько раз разобрал. Два Он раза в полусобранном состоянии. Это очень прикольная Лего Сити исследовательская станция, да? Да. Так, давай покажем, что здесь должен быть: вертолет, джип, человечек там и сама станция. Ну, открывай, показывай. Вот, инструкцию убираем. Вот оно все полусобранное. Ну, давай. Нужно дособрать. Так, давай, Тимурка, быстренько дособираем. Тебе нужны инструкции? Нет, По-моему, я уже... недособранный вертолет. А мне нравится, что Тимур не смотрит вообще в инструкцию. Конструктор, который он собирал для этого, причем совсем новый, буквально там один разок, 2 раза собрал. Он помнит наизусть, что куда вставлять. Тут столько деталей, я не знаю, как ты это делаешь. Мне б твою память, Тимур. Ага, Всё, собрал. вот она, наша исследовательская станция. У нас вот такой вот человечек в кепке. Да, на джипе с мечами. Вот такая станция с огромным пауком. Мечи, я так понимаю, это чтобы срезать зелень, вот так вот ездить, да? Нет. Очень... Нет? Не, это он берет просто ручки и вот так вот срезать зелье, и вот тут вот еще паучка может убить. Ага. Дальше у нас тут мега крутецкий вертолет, который и ездит, и летает. Пропеллеры покажите ему. Ой, круто. А еще у него есть один секрет. Открывается кабина. Здесь сидит пилот, управляет им. И самое интересное, это то, что у него есть крюк на нитке. Он закручивается, Тимур? Это вот тут. Вот Ага, вот нужно это. покрутить колесико. Это уж... Это шестеренка. Шестереночка. И поднимается наша нитка. Сейчас, А тем временем наша нитка прицепилась к джипу. И она может его что делать? Перевозить. Смотрите, А ну, держи сам он вертолет. уже в небесах. И вот так вот летать, может спасать, да, его? Тимур хочет сделать целую историю Лего. Давайте. Может быть, мы ее сделаем, да? Постараемся. Да. Вы знаете, какой дальше будет? Последний. Да-да-да. Это тоже аналог Лего. Это Combat Zone. Это серия с военными. Да. Тут пушка, вертолет. Я не знаю, что. Все это будет, да? Все это будет в одной коробке, что ли? Да ладно. Не может быть так много. Тут в такой маленькой коробочке так много деталей. Ну давай посмотрим. Открывай. Потому что коробка небольшая, а очень много всего нарисовано. Мне кажется, что будет только джипец. Да. Капец! Тут не только джип будет. Да Тут ты и что? станция еще будет. Вот. Да, точно, станция. Помоги мне достать, пожалуйста. Тимур. Тут все будет. Ого. А коробка, казалось бы, маленькая, да? Да. А детали нереально. Ну что, последний собираем? Да. Давай. Смотрите, кубка Лего превратилась в станцию. В человечка. Военный, да? В человечка. Мотоцикл вот такой вот. И самое главное, машина. Даже тут открылась. Вот. Капот. Да. Сколько тут всего прикольного. Сетка, антенны, столько мелочей, бочки, карта. Слушай, ну прикольный набор очень. Да. Пульт управления. Слушай, ну Тимур, теперь можно играть, не переиграть, я не знаю. Можно столько комбинаций Смотрите, всяких пушка. сделать. Пушка. Вот
сколько у меня лего. Слушай, супер. Ты счастливчик, Тимур. А какой мой подарок понравился больше всего тебе? Ставь лайк и подписывайся на канал Тим Тим. Бай-бай!